Мне не сладок и неприятен дым сгоревшего Отечества, но его золой и пеплом не посыплю я главу. Суть не в качестве лекарства, все равно недуг не лечится ни за плату, ни по блату, ни во сне, ни наяву. Кое-как по свету мыкались, привыкали, да не свыкнулись. Лыков строку срока лихо и с киркою, и с кнутом. Век рычал звериным рыком, обличал, вещал и тыкал, и стучал по рельсным стыкам, и стелился под скотом. Мы Россию просвистели и проспали на постели. В статистических простатах оказалась моча. Воспитать себя успели полусупкой, полустервой. Нас из стука сделал Сталина Ильич. Из кумача, слышь, Ваня, шелест ската, то с рассвета до заката депутат бьет депутата по окаянным кулаком. И по данным Госкомстата, ты, Иван, не просто стадо, ты ступень, Вань, и степень спада, но не ведаешь о том. Сопричастным этой участи не участвуем, не учимся, не работая завидуем, а завидуя гнием. И живем мы, как получится, но чуть хуже, чем валютчица, но чуть хуже, чем политбюро, но все-таки живем. Не важны нам беды русские, а ландсбергес и прусские, мы их сдохнем, не отпустим, а на миру красна нам смерть. И вписался руст искусно в ложе площади прокрустом. Да что нам русты и прокрусты, и прохвосты всех мастей? Мы не сладили с эпохою, потому что все нам все равно разгильдяи, плуты, рохли, невдомек, кому мы впрок. Будь ты рокер или инок, ты в советской луже вымок, и прибудешь таковым ты, даже выйдя с порога. Знаю я, что эта песня не к поводе и не к месту, мне из лесного бы теста, вам пирожные печь. Ох, ребята, это мука, да чтобы с голосом и слухом раздражать народу ухо, пробуждая дух и речь. Ох, ребята, это мука, чтобы с голосом и слухом раздражать народу ухо, пробуждая слух и